забрел к семье Ямада, где волей судьбы есть неженатый красавец-мужчина. Слово за слово, после дискуссии о коварствах драконов в сказках, мы договорились о свадьбе нашей дочери. Вот, решил поделиться. О, так чудесно! Это просто чудесно, не так ли? Отец, как ты мог? Я люблю другого! Да даже если бы у меня был сын, он все равно связал бы себя узами брака с таракуном. Я должна рассказать об этом своему рыбаку Мамочину. Мужчину. Не быть нам вместе. О, ну не прикольно, конечно. Чё поделаешь? Мамочин, ну что же нам делать? Да ничего не поделаешь. Мне надо рыбу ловить, чистить её. Если я не буду чистить, она будет нечищенная. И продавать. Рыба в море, рыба на суше. Две абсолютно разные рыбы. И нам ничего не остается. Мы можем сбежать. О, мы сбежим. Да, я красивая и гениальна. Нет! Мамочин, сегодня вечером подложи под наш камень записку, где будет указано место и время встречи. Я возьму деньги, которые копила на повозку, и мы сбежим в края, где много рыбы и нет конкурентов. Ну, если на твои деньги, то да. Мамочин, я уже иду. Нам ничто не помешает быть вместе. Да, я так решил. Где же записка? Мамочин, как ты мог? Мяк-мяк! Мяк! Катана? О, мамочин, как ты мог со мной так поступить? Мамочин, ты бросил меня после всего, что было между нами. О, мне незачем больше жить. Я утоплюсь. О, а я... ничего. Я даже красивая. О, я красивая, умная. Зачем мне умирать? Да, я буду жить. Я буду жить. Дочь моя! Нет! Дочь моя! Дочь! А дочь моя! Моя дочь! Кто ты? Кто ты? Я смерть, я за ней. За ней? Зачем? Ведь она такая чудесная, она такая прекрасная, как сакура в начале цветения. Давай! Ну зачем она тебе? Зачем? Работа такая. Я вижу, что ты страдаешь, поэтому, может быть, сыграем в игру? Если выигрываешь ты, то я тебе танцую. Забирают трех овец, четырех курей. Нет, все, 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 хватит. Если выигрываю я забираю вас обоих. Я согласен хоть на что, лишь бы она была жива. Играем! Джанкен, ой! Ай, куда все? А чему ты? Хой! Да-да-да, я как всегда просто. And
сладкий красавец мужчина. I wanna take you to a gay bar. I wanna take you to a gay bar.